раньше вообще на рыбалку не ходил. Ну, по шпане-то, блядь. А что ты по шпане? Я тебе, блядь, сколько помню, ты по шпане даже толком-то и не ходил. Ну, на канал, на речку. Ну, с Кузей, блядь, постоянно вдвоем хуярим. Это мешает. Вот это поросенок. О. Он говнюк опять идет. Да ему пизды дам, да.